Не надо. Надо? До угла? Не надо. Внимательно. Hello. Мы аккуратненько его всовываем. Да, но смотри внимательно. Твой ребенок будет точно так. Вылазить, а потом прятаться. Видела платочек? Ага. Видела? Смотри внимательно. Где он? Его нету. Очень внимательно. Между пальцев его вообще нигде нет. А он оказывается там же. Где же он? Где же он? Вот он. Вот он. Да, ну что происходит? Давай с монет. Сейчас. Давай, стой. Не зря смотрю тебе фотографии клоуна, ты там Так, фокусы да, я покусы. же в театральном, да, смотрите внимательно. Вот оно. Дана, тоже внимательно. Смотри. Ко мне повернись. Вставляем. Вот они, копеечки. На счет 3. Раз, два, три. Где она? Где-то в заднем кармане. Сейчас, подожди. Сейчас. Все, можно с нами. Да, вот она.